любовь на свете. Живет, и слава Богу, упрямец деревянный, с бессонной трубой. Ему б трубить триумфы, а он трубит тревогу, всегда одну тревогу. И никогда отбой, над ним уже смеются. Нашел себе заботу, к чему твоя тревога? Кому она нужна? Но вправду очень нужно, чтобы услышал кто-то, что в мире существует не только тишина, и ты проснешься ночью, как если бы позвали, и от того, что тихо, тот зов еще сильней, и соберешься наспех, и вспомнишь на вокзале, что дверь забыл открытой. Да разве дело в ней, и я все той же ночью постель стелить не стану, я ставни не закрою, не погашу огня, все будет мне казаться. Хоть это очень странно, что где-то ждут на помощь и именно меня, а кто-то третий встанет и, отодвинув шторы, в ночные окна глянет, как в продолжение сна, послушает сердито и скажет, час который трубил бы завтра утром, нет, ночь ему нужна. Наверное, вправду людям совсем немного надо среди побед нетрудных, среди шальных удач задуматься однажды, зачем, забыв парады, трубить свою тревогу тот маленький трубач.